Надин, значит, биокамин или паровой камин? Я за паровой камин, потому что он более безопасен. У него эффект такой же, он выглядит очень красиво, но в то же время он еще, кстати, полезный, потому что он увлажняет, функция увлажнения у вас в помещении, и он визуально не проигрывает биокамину, я считаю. Я считаю, что должен быть хардкор, открытый огонь, а лучше еще вот в лесу, где ты можешь устроить такой пожар. Метр высотой. Ну, по-моему, это очень красиво. Нет, открытый огонь, это правда, это самое красивое, что есть в этом мире. Но если выбирать, то да, паровой. Ты должна была, наоборот, поспорить, что тебе надо Я не биокамин спорю. больше. Почему? Нет, почему мы должны спорить? Вот объясните мне.